А у нас очень приятная новость. Наконец-то с нами на связи наша отсутствующая Полина здесь и присутствующая на концерте Макса Коржа. Полина, ты слышишь нас? Полина! Куку! -ку. Алло! Ребята, здрасте! Я заранее говорю, что я вообще ничего не слышу, поэтому бесполезно со мной разговаривать. Я просто вам накладываю атмосферу. Итак, сейчас Концерт Макса Коржа это его третий альбом, он его презентует. На мое ощущение, мне кажется, вы это слышите, здесь, наверное, больше 50 тысяч человек. Нереальная атмосфера, там какие-то надувные, надувные игрушки. В общем, все готово к реальному отрыву. Мы пока не прошли, как в прошлый раз на сцену, пока не можем взять интервью Макса. Может быть... Даст потом слово после концерта хотя, хотя я очень сомневаюсь. Но тем не менее, сам концерт проходит сумасшедших масштабов. Здесь нереальное количество людей. Здесь нас чуть не сбили со съемочной группой. Но, ну, в общем, как вам я скажу, мои милые интерны, вы мне должны завидовать! Завидовать, потому что я здесь. Это один из лучших исполнителей, исполнителей современности. Ну посмотрите немножко на то, что происходит на сцене. Как я туда хочу! Чуть-чуть плохо видно. А у нас есть точная цифра количества проданных билетов. Ну, я сам считал 62 миллиона человек. Слушайте, я впервые увидела мужские слезы. Нет, вру, не впервые, второй раз. Ну, вот Олег Кинзов взял и всплакнул. Полина, что ты с нами делаешь? Первый Олег раз... Кинзов плачет в прямом эфире. Нет, что это, это? второй раз. Первый раз я плакал тогда, когда, когда присутствовал... защемил. Присутствовал на родах своей дочери, а второй раз я плачу, потому что отсутствую на концерте Макса Коржа. Вы вообще видели, что там происходит, ребят? Кстати, мы посмотрим, что там происходило, как наша Полина успела оторваться, попить и взяла ли все-таки она интервью, проинтервьюировала Макса Коржа. Мы вам покажем уже во вторник полноценный сюжет. И еще раз плакнет Олег Кензов, кстати. Давайте споем что-то Макса Коржа. Ну, пожалуйста, ну, ребят, ну... Подождите, мы, мы попробуем да, еще да, раз да, связаться да, с Полиной, мы а про... я... Да, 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 концерт да. показать, да, все да. правильно, мы да, покажем концерт. Да, да. Наши Макса... режиссеры решили меня дорезать без ножа и показать еще включение. Слава Богу, спасибо, спасибо, ребят.